Целая коллекция грамот, медалей. Нет, я в Челноморске отыграл достаточно мало инфраструктура Украины, как бы там ни плакались, нежели все-таки у нас после евро остались большие арены, хорошие стадионы. Ну, я им сразу сказал, я не в теннис играю, я не э, пилот формулы. Сам отвечаю за себя. Я в команде, я в коллективе. Привіт, друзі! Мене звати Олександра Лобода, це рубрика Лаліга і ви вже звикли до того, що я запрошую якихось незвичних цікавих гостей. І сьогодні у нас так само особливо гість. Це Сергій Мельник, він футболіст, він учасник проєкту Холостяк. і думаю, що цей випуск буде дивитися дуже багато жіночої аудиторії, його чекали. Привіт, Сергій. Тут у нас приїхав прямо з Одеси. Да, думал привезти солнце, но я меня встретил Киев снегом. У вас прекрасная погода, отличная ну, зима. Тебе то, то удалось, а солнце привез, сегодня солнечная погода. Да, здорово. Рад приехать, рад видеть. Сегодня хотелось сделать выпуск такой, достаточно необычный, не просто там вопрос а, а... Чтобы очень много подписчиков в Instagram, да? ты там достаточно активный, да, блогер. Называешь себя блогером? Нет, я не люблю. Это. Я все-таки считаю блогеры те, кто эм, постоянно что-то ведут, рассказывают, обсуждают. У них есть какая-то определенная своя стезя, структура или тема Инстаграма. я все же просто немного освещаю свою жизнь или то, что мне нравится, я и выставляю. Я yeah. люблю фото. Я люблю путешествия, я спортсмен, я люблю спорт у всіх його проявлениях, І эти некоторые свої елементи життя я виставляю. Вибрала декілька фото, які б могли бути цікавими, про що би ти міг розповісти. Я тобі буду показувати, і ми будемо таким чином ближче з тобою знайомитися. Ось ці. Медали, ось ці награды, ты подписал, что это с детства, и ты занимался не только футболом, то тут не только футбольные награды. Да, напомню себе тоже. Uh, у меня родители, uh, в квартире родителей, наверное, целая коллекция грамот, медалей. И uh, я с братом начал заниматься акробатикой сначала, 6 лет, 6-7 лет. Uh, да, в 7, наверное, в 6. Мы с братом только пришли в первый класс, сразу пришли тренеры по акробатике, рядом была секция находилась, собрали всю параллель первого класса, всех первых классов, отвели в мягкий зал физкультуры и на всякие способности начали проверять, там, подтягивание, растяжка. И выбрали меня с братом еще двух девочек с класса. И мы занимались акробатикой два года, соревнования, грамоты, медали. И часть этих грамот есть на, этом, на этой фотографии. Но потом я уперся и захотел э, пойти на футбол. Родители были против максимально. Мед... Против футбола? Да, потому что это снег, это стоило э, денег. А на секцию, во-первых, была рядом возле школы, это буквально там два шага, и ты всегда снег, дождь, ты всегда в помещении. Тренеры из за тебя, это олимпийские чемпионы будущие, не бросайте акробатику, это всегда вам понадобится, это здоровье. Или нет, я хочу футбол, мы всегда во дворе бегали. Мы играли хоть газетой, хоть скотчем замотали, хоть крышкой банки, чем что-то пинать надо было. Вот, у меня была такая любовь к футболу. Любовь в футбол победила, я ушел на футбол. Иногда даже приходилось от родителей прятаться, чтобы пойти на тренировку. Ага. А, родители уезжали на работу, и мы только тогда могли бежать на тренировку, потому что иначе бы не пустить. Когда батька Ну, достаточно скоро. Как-то мама первый раз отвела, ладно, я вас отведу. А, мы начали заниматься в школе черноморца. Твои часы в Черноморце? Вот у нас такая была плеяда очень хороших именитых ребят тут и Сергей Федоров, мы жили с ним вместе в комнате много времени, общались, Влад Ващук, такая связка сборной Украины Динамо Киев приехал к нам, Руслан Беденко Днепра Динамо Киев, Александр Бабич, ныне тренер Мариуполя это Часы в Черноморце, футбольницы, на да, твои не вещи? Нет, я в Черноморце отыграл достаточно мало, у нас так получилось, что в то время, когда мы... Я попал в Черноморец-2 сначала после детской юношеской школы. Получил травму, долго восстанавливался. Потом я был три года, пару, пару, лет капитаном Черноморец-2, потом три года капитаном дубля детского Черноморца. Уже потихоньку привлекались за тренировки с основной команды. И при Альтмане, потом был Шевченко тренер, потом был уже Гришко, наверное. Гришко, Наконечный, Баль Блохин. И вот при них мы уже играли, но выше Лиги Украины я отыграл мало, потому что команда вылетела. Я наездил с командой очень много, меня не давали играть за дубль. Mm -hmm. Меня держали, чтобы вдруг кто-то там вощук или Федоров сломается, чтобы я мог сразу э, их заменить. Мало было игровой практики, я был достаточно молодой, у нас же так 20, ты еще молодой, там 22, тебе кажется, еще молодой. И э, mm -hmm. я хотел играть, такие амбиции молодые, хотя я при Бали отыграл, пару игр в высшей лиги в составе. Совсем немного я хотел играть, я ушел в первой лиге, поиграл, и в Виннице был и в Одессе, и в Сумах, и потом я решил уехал в Беларусь, там уже был. За игровую практику, да. да. Ну, там была высшая лига, там ага. были задачи, медали, Еврокубки, и это меня спонукало. Какая разница в футболе там, Молдова, Беларусь и Украина? Я, большая кажется, большая да? разница все-таки инфраструктура Украины, как бы там ни плакались, не все-таки у нас после Евро остались большие арены, хорошие стадионы, профессионализм и освещение это в медиа, картинка, трансляция, комментарии, все матчи практически да, уже, бьются, уже, уже, на уже, карты, уже можно наблюдать за матчами практически всех, всего тура в Беларуси показывали там один-два матча, или потом где-то уже в нарезке, как э, итоги недели, какие-то острые моменты, хайлайтс. Вот. И в Молдове там тоже один матч могут какие-то лидеров показать, там один-два. Очень тяжело, но э, в основном это поля и стадионы. все в Украине за этим смотрят, тут больше денег как бы там не было. Э, как бы и в зарплатных ведомостях, там где-то первые клубы «Динамо», БТ, Шахтер, салигор еще поборятся с э, Украиной, хотя и в нашей там в Торпедо Белас тоже было хорошее финансирование, огромный завод, все команды э, государственные спонсоры, mm -hmm. то есть государственные предприятия, и никаких задержек или невыплат там быть не может, поэтому ты там защищен, и у тебя контракт заканчивается два дня, три дня, чтобы с тобой рассчитались. Там футболисты не миллионеры, как у нас. Uh, почему есть миллионеры, которые поиграли в Европе или uh, в России, mm -hmm. там Глеб. я я мало возле зарплаты, какие там платят клубы на основе той зарплаты. Mm -hmm. и какая средняя зарплата там в Молдове, Беларуси для... у футболиста? Я думаю, где-то было 3, 4, 5 тысяч долларов mm -hmm. плюс-минус там у динамо баты там 10 15 20 где-то у кого-то 30 там, когда наверное, Саша Глеб приезжал, там под Лигу Чемпионов по задаче где-то 50 mm -hmm. могло быть. И это торпеда БелАЗ. Мы вышли, мы боролись за третье место и отыграли в Европе. Да, это у нас наш выездной матч mm -hmm. в Албании. А это я, моя последняя тренировка. И mm -hmm. я уже уезжал, у меня закончился контракт. Там была квота на легионеров, возможно, только четыре легионера, чтобы или играли, или вообще были в заявке, я не помню, наверное, чтобы играли. Вот. И только Пашка ребенок пришел, а у меня контракт заканчивался, а мы с Пашкой еще в Одессе играли, а сейчас в Полтаве играет. Mm -hmm. Паш. Вот, он только пришел, я вот такой в курс ввел, что чего. В болевальниках, как ты там, в футбольных полях, в зарплатах, в болевальниках? Команды такие, как «Торпеда». Ходят, потому что это такое, как бы там городообразующее предприятие есть Белас. И город весь ход как на праздник. Mm -hmm. Там и по 10 тысяч, и по 15 приходили, когда мы боролись за бронзовые медали за Лигу э, Европы. Очень много ходил. Везде нас поддерживали и на выезд, и встречались с нами после. Каких-то поражений. Они хотели с нами поговорить. Они разбирались в футболе вообще совершенно, состав не знали, в лицо футболистов никого не знали. Кто ты такой? Там рассказывает дом человек, который уже 40 лет отыграл за команду. Вот. Но они болеют. вот Мы, мы команда, вы а не команда. Ну, были разные ситуации. Да это да зараз. У меня, когда только пришел в Беларусь, сразу на третий день подписал контракт. И сразу надо было играть в стартовом составе против Динамо Минск. Обыграли Динамо Минск это была сенсация. И в первом же матче повредил заднюю поверхность бедра, разрыв. Две недели восстанавливался. Надо три серии. Надо, надо выйти, потому что вот сейчас там борьба тоже был такой регламент в шестерку попасть на экваторе. Надо выйти. Только выхожу на матч. Снова разрыв, рецидив. Снова еще восстанавливаюсь. И третий, третий матч выхожу против шахтер Солигорск. Удар в колено, разрыв крестообразных связок. Это тогда было там лет пять назад. И потом я уже играл вот в Кишуняве и получил вторую травму креста. Очень такая тяжелая э, операция. У меня сейчас колени болтов, как в мосту Патона. Я хотел бы еще вернуться в спорт. Не знаю, может даже и Одесскому Черноморцу помочь, потому что ребята там сейчас молодые. А последние новости, все, что я читаю, э, многие уходят. Даже из тех, которые уже оставались на тех маленьких ус э, финансовых условиях и зарплатах, и даже они уходят. Не знаю, яка там ситуація, Але хотілося б ще так трохи віддати долг родині. Твоя фізична форма. Як ти займаєшся? От, ну, ти зараз травмований, але товій тренувальний план да, там, на тиждень, да, скільки в тебе тренувань і які вони. Сейчас я тренируюсь где-то 6 наверное, дней в неделю. Все-таки в воскресенье всегда оставляю себе как выходной, отдыхать тоже надо. И иногда Это даже. Кожен день в неделю? Да. Или, или иногда по два раза. Когда у меня травма колена, я занимаюсь 8 часов в зале. 4 часа утром, 4 часа вечером. Этот Утром я занимаюсь конкретно коленным суставом, ногой, статикой, миллион упражнений. И очень много упражнений я получил, когда я занимался восстанавливался уже после второй операции. Вот у ровно с медика в зале и приезжал Иван, тренер по физической нагрузке и реабилитации с шахтером. Не очень помню, если честно забыл фамилию, но очень грамотный тренер. Все-таки повезло шахтеру с такими специалистами. Также он помог мне восстановиться. И я набрал столько упражнений, что мне хватало 4 часа утром заниматься только коленом. И вечером я уже занимаюсь в свое удовольствие там, на верхний плечевой корт, чтобы не отставать. Потому что я привыкаю к тем нагрузкам, постоянным в команде, э, как профессиональный футболист, и к режиму питания. Если где-то чуть-чуть забавить, то, конечно, сразу почувствуешь и на себе, на физической форме, на внешние какие-то данные. Поэтому ну, я себя не заставляю, это мой кайф. Я это очень люблю. Я просыпаюсь там, в 6 утра, в пол седьмого, и в 7 утра я уже стучу в дверь, чтобы открыли зал. Там администраторы с ума сходят. Только ты у нас можешь наругать, что мы в 7 утра не открылись, руководители не приезжают. Четыре 4 часа без перерыва ты тренируешься? Да, ну, это еще входит и бассейн, иногда может утром быть. Но это во время такой острой необходимости, когда был травма Клен. Харчеванием. Я слежу за питанием. И у меня есть некоторые законы табу на газировке, кол шоколад. колы, шоколад. Ну, мне не нравится это. Mm -hmm. Я не люблю кетчупы, там, майонезы алкоголь вообще, совершенно, не, не, знаю, редко, когда даже вот праздники, Новый год прошел, я совершенно мимо этого. Не знаю, мне как-то... Оливьешку, наверное, не Я не, не очень уже как-то так. Раньше это как атрибут праздника, сейчас я смотреть на это не могу. И опять же, я себя не заставляю. У меня дома нет ни соли, ни сахара. Просто я это не покупаю, мне на не нравится. Конечно, я могу себе, если я в путешествии, как-нибудь попробовать пиццу. Я могу съесть бургеры, да, пасты. Но я очень много гуляю, я очень много хожу. Твоя любимая страна, Как тебе в нравится, куда ты готова повертаться? место? Сложно сказать. Во многих местах был. И каждый город и страна а, чем-то цепляет. А, где-то чистота, где-то законы, где-то безопасность, где-то природа. А, ну, Монако, Монако, как бы не с той стороны, что это гламур и а, шик, а настолько красиво а, архитектура, все ухожено, миллион камер, безопасность сумасшедшая. А, качество окружающих тебя людей. М -м -м, никаких бомжей, грязи, моря, но климат. Это очень здорово. Я очень хотел попасть в Барсу. Я думал, что это потрясающее место. Но вот на контрасте, сразу после Франции, после Монако, очень опасно, грязно и пляж... Да. Вот в центре на... Ну понятно, пошел еще на рампу, это на центральную улицу, и сумки все перед собой носят, да. потому что каждый у тебя что-то хочет украсть, вытащить. тема участвуешь в проекте «Холостяк», как ты на это сважишься? Я тогда играл в Беларуси уже. Ну я им сразу сказал, я не в теннис играю, я не пилот Формулы, сам отвечаю за себя, я в команде, я в коллективе, тем более там, центральные защитники, я не могу подвести а, всю команду, у нас как бы, есть задачи, медали и, и Лига Европы. Единственное, когда я смогу, может быть, мне интересно съемочный процесс попробовать, в декабре, когда у меня будет отпуск. Ну, долго разговаривали и решили где-то, я говорю, вот единственное, 1 декабря, 31-го у меня матч заканчивается, вот 1 у меня начинается отпуск. Я прилетел в Киев, общались здесь, мы сняли одну серию. Они смонтировали, показали руководство, сказали, если не будет мельника, не будет проекта в этом году. А с командой у меня контракт заканчивался по окончанию сезона. И они сразу подошли ко мне с встречным предложением. Мы хотим заключить контракт mm -hmm. сразу. Говорю, ребят, теперь у меня. Вы я иду к вам на встречу, вы ко мне. Я не приеду 15 января на сборы в Минск. Я приеду 1 февраля. Дайте мне две недели, так как я иностранец, я давно не был дома, это вы здесь. Хорошо, без вопросов. Меня отпустили на два месяца на, зимние, на зимнюю паузу. Мы уже полетели в Амстердам, и мне звонит Бабич он тогда был тренером Черноморца, и говорит, Серега, как ты, что ты, все хорошо, сейчас тебя там тренер, президент наберет. Мне президент звонит, Серега, помнишь, ты уходил из Черноморца, и пообещал, что ты вернешься и будешь еще капитаном. Вот мы хотим, чтобы ты сейчас вернулся как опытный защитник, мы следим за тобой, мы видим, чтобы ты играл в составе, это воспитывал ты молодежь, которая сейчас подрастает. Я, говорю, я не против, но я сейчас, у меня и телевизионный проект, и у меня уже с ними контракт. Говорит, ну Харка бы я не против. Ну, снова мы разговариваем, это все за границей. Я говорю, я через две недели. Ну, через две недели мы не можем, потому что мы уже на сборе, у нас первый матч Динамо Киев, нам надо подготовиться. Mm -hmm. Я говорю, ну вы мне звоните, вы мне предлагаете, меня контракт с другой командой. Я должен сегодня вот тут за углом, сижу с сумкой сразу прийти в команду. Он ну, так тоже не бывает. Ну, после... ну а... Так стало. Где-то да, где-то нет. Клуб вышел проекта и. Ти там повернувся да, до футбольного життя. Ну, спочатку ти повернувся, а потім проект вийшов через який час. А що тобі говорили твої колеги-футболісти? От такі. потруниваем, пошучивая И ну, все очень так лайтово, по-дружески. Где-то может даже... С... Да, но это нормально. В мужском коллективе это будет вдоль и поперек и всегда. Поэтому все интересовались, как оно было там на самом деле, что было за кадрами, кого ты выбрал. Но я даже тренеру не раскрывал секреты. Все сидели, смотрели. Серия выходит, и мне со ребята с Мариуполя, с с Донецка, с Олимпик, с Чиноморца. Все звонят. Серый, кого ты, кого ты вынешь? Я уже не могу высуждать. Это реклама а, тебе Совсем... все было, чтобы дети интересовались футболом? Нет, на самом деле мне не очень. Как бы мне хватает а, и так футбола в жизни. И я следую за командами, и за тренировками, за спортсменами. И если это будет еще дома, наверное, это будет уже занадто. Спасибо тебе, Сергею. Спасибо, друзья, вам за вашу внимание. Подписывайтесь на наш канал Футбол Хаб на YouTube. Ну и, конечно, у вас лайк.